Всем привет, ребята, мы с вами продолжаем камп. Давайте продолжим. Ага, в прошлый раз мы тут остановились. Ага, понятно. Что, погнали, короче. Что делать нам? Спасибо, спасибо. Такое резкое начало. Ой, забыл забрать. Супер Боб. А у меня через окно можно ехать? А, вот что такой-то у нас западло, да? Пардон, блин. Ну ладно, сейчас я покажу. Что за супер Боб? Через окно ты меня, значит, увидеть можешь. Сейчас я тебе отдам через окно, блин. Камп 14. У меня уже есть зон. А я нечаянно, я не знал, что он там будет. Если бы знал, то не открывал бы, так что все. Монеты не нету. А где он тут? А я пока вот к этим пацанчикам побегу. Призрак забрал монеты. Нет, что нам делать? Призрак по имени Плеер Топ забрал все. Представляете, ужас-то какой. Так, последний камп пройдем. И у нас открылись бонусные уровни. Давайте уже попробуем их пройти. Ага. Нифига себе! Ничего себе!
ребят, здесь надо одеть костюмчик Супер Боба. А то я что-то задал не сходить. Потом вот так вот. Так последняя блестяшечка, где понятно, прямо по комнате. Оп. Костюмчик я, пожалуй, костюмчик, стильный костюмчик. Это изначально А где выход? А, выход тут. Ну-ка, костюмчик Супер Боба, помоги мне. Нифига себе я. Ничего себе! Что? Нет, подождите. Никто не веду. Ой, теперь он туда. Давай. И все, на эту штучку не наступаем. О. Нифига себе. Так, тут еще эти афганцы ходят. Нифига себе. Все эти собрали.
Опа. What the? Вон, одна тут штучка осталась. Все, абсолютно полно. Ну, это запросто. Трындец одним словом. Ребята, ну, наверное, все. Пора прощаться, наверное. Давайте, всем удачи и всем пока-пока.